На канале Koala Life. Сегодня я совершаю свою утреннюю прогулочку и решила показать вам окрестности, какая у нас сегодня ветреная, видите, погода. Ветер довольно сильный, довольно шумный. Я надеюсь, что это не помешает вам насладиться этой прекрасной прогулкой. Вот, кругом эвкалипты, светит солнце, хотя воздух достаточно свежий. Не знаю, сколько градусов. В общем, гуляйте со мной, смотрите на эти австралийские пейзажи, виды и получайте впечатление и удовольствие точно так же, как я. Смотрите, какой эвкалипт красивый. Листики эвкалипта очень приятно пахнут, в них огромное количество эфирных масел полезных. Ну, конечно, употреблять внутрь их не стоит, просто наслаждаться, просто понюхать. Вот. Уже зеленая трава, уже распускаются кругом цветы, поют птицы. Птиц становится все больше и больше. Вот. Видите, я иду по дорожке, и на самом деле вдоль ручья простирается эта дорожка, а ручей впадает собственно, в залив. Вот, так что ручей простирается на несколько километров. Я пытаюсь выхватывать самые интересные и красивые виды для вас. Ну, посмотрим, что из этого получится. Вот кое-где я стараюсь показывать перспективу, ну и кое-где приближаю видео. Могли и ближе рассмотреть особенности австралийской природы. И я бы действительно хотела, чтобы эта прогулка вам, точно так же, как и мне, доставила удовольствие и радость. Сегодня очень-очень ветреный день, поэтому будет, наверное, какой-то фоновый шум. Вот. Ну, тем не менее, это реалии австралийской природы, австралийского климата. И такая ветреная погода особенно типична для межсезонья, для переходного периода, как я уже говорила, когда зима с весной борется. А сейчас как раз такой именно период, когда зима, так сказать, отступает, а весна все больше и больше набирает обороты. Это можно чувствовать по тому, как меняется природа, по тому, как меняется цвет. Если вы восприимчивы к цвету, то вы это заметите. Ну и потому, как ведут себя животные и птицы. Если у вас по ходу этой прогулки возникают какие-то вопросы, которые вы хотели бы прояснить, не стесняйтесь, задавайте, спрашивайте в комментариях, я с удовольствием на них отвечу. Вот видите, какой прудик интересный. Здесь ручей прерывается, он идет немножко в другом направлении, но здесь образовался такая заводь, прудик, где, конечно же, есть птицы водоплавающие. Вот, куча птиц, насекомых, вот бабочки. Я тут бабочку снимала, видите. Ну, она очень быстро от меня улетела. А вот отсюда я начинала свою прогулку, но почему-то видео так вот распределилось, что это получилось в конце. Но, тем не менее, тоже очень красивый вид. Очень красивый горизонт, перспектива. Здесь тоже протекает часть ручья. А это вот моя видеозарисовочка со вчерашнего дня. Мимоза. Сейчас вовсю зацветают кустики мимозы. Она очень-очень пушистая, красивая и ароматная. Запахи буквально витают, наверное, на километры. Вот это какая-то хвойка.
Я люблю мимозу снимать каждый год. У меня есть фотографии, уже, наверное, целая коллекция фотографий мимозы. Вот. Извиняюсь. Вот такая небольшая видеозарисовочка получилась вокруг школы, мимоза. Пока я жду ребенка со школы, я вам снимаю небольшой видеозарисовку. Это эвкалипт, кстати, тоже, видите. А мимоза вокруг него прям обвивается. Так вот они в таком симбиозе растут. Ну, как вы уже знаете, я люблю говорить про природу. Я не люблю социальный контент, не люблю, в общем-то, обсуждать людей, да и события тоже не люблю. От них только один сплошной негатив. А природа — это то маленькое, что еще доставляет удовольствие и радость, и, в общем, чем можно поделиться, что поднимает настроение, самое главное. И хотя это такие местечковые видеозарисовки, конечно, я уже жду не дождусь, когда мы снова сможем съездить в горы и там погулять, и там поснимать, подышать. Ну и, конечно же, поделать какие-то фотографии, видеозарисовки. Но здесь тоже по-своему красиво и хорошо. И для себя тоже замечаешь какие-то сезонные перемены, которые происходят в природе. Вот как бы в окружающей среде. Смотришь, наблюдаешь, как деревья растут. Они ведь растут медленно, по чуть-чуть, потихоньку, но растут. И это тоже приятно. А другие деревья, наоборот, вот очень часто из-за австралийского ветра деревья ломаются, да, их буквально полностью приходится потом выкорчевывать. Но, правда, потом австралийская как бы система так устроена, что на это сразу реагируют и убирают старое дерево, и на его месте, скорее всего, посадят новое.